А что вам нужно для счастья? Бог нужен для счастья, да, потому да. что Бог, Он все вопросы решает и дает. Сука в Боге можно найти счастье. Да, Наша жизнь. Все суетная. проходит, как в екклесиасте в Библии написано, что все суета, сует, и томление духа, что все оно проходит. Человек пытается в деньгах найти счастье, но не в деньгах, сколько ты не, не заработаешь, тебе всегда мало будет. Потом тоже оно в в здоровье, с одной стороны, какое-то есть счастье, но все равно здоровье уходит, но а Бог остается вечным. То в Боге счастье только. Только в Боге? Я да, думаю, да, только, только в Боге. Боге. Он источник этого счастья. И может только Бог дать в сердце мир и покой вот это счастье внутреннее, для которым для людей оно надо. А это... вам Бог всю жизнь давал счастье или вы к этому пришли? Мы к этому пришли. Я не с детства верующий человек. Я был и в мире, и у меня уже в 15 лет самоубийство делал, потому что у меня жизнь такая как бы не очень хорошая была, на улице вырос. Ну и понял, что когда пришел к Богу, что вот этот тягарь, который у меня внутри был, что я почувствовал, как Бог дал мир. И освободил от зависимости, и поменял мою жизнь. И о чем я не мечтал, то и Бог и дал. А вам? Да, только так. Только, ну, я с детства верующая, то счастье только в Боге. Потому что вот это все, что мы живем здесь на земле, оно просто все проходит. Ты порадовался, ты купил телефон, ты первых там 3-4 дня, ты счастливый, ты довольный, ты привык, и для тебя уже это, это несчастье. А вот в